О чем мы хоть говорили-то? Ты уже большой, и тебе пора пользоваться горшком, как мама и папа. Звучит заманчиво, правда? Не. Эй, разве так разговаривают с новым другом? Вот, смотри на меня. Привет, мистер Туалет, как у вас дела? О, Эрл, прекрасно. Рад снова встретиться с тобой. Уже настал знаменательный час. Только не для меня, мистер Туалет. Я привел с собой маленького друга, который очень хочет с вами познакомиться. Ну, если он твой друг, я буду счастлив поговорить с ним. Кстати, ты не похудел. Прекрасно выглядишь. Да ладно вам. Я серьезно. Да не стоит. Нет, в самом деле, отлично. Хорошо, приступим. Что? Это тебе. Что за штука? Это сынок мистера Туалета. Ой, в этом стуле дырка. Здесь и должна быть дырка. В ней-то все и дело. Ну, давай. А я не хочу. Прекрати, мистер Туалет, твой друг. Нет. Лучший способ общения с новым другом — сесть на него и подарить что-то. Это неприлично. Может быть, но ты должен это сделать, потому что тебе давно пора взрослеть. Не хочу взрослеть. Придется. Нет. Что там написано? Если дружеская поддержка не помогает, используйте силу воображения. О! Например, попросите ребенка представить журчащий ручеек, стремящий свои воды, или огромную плотину, готовую прорваться под тяжестью воды, или орущий, грохочущий водопад с мощным потоком воды. Какой поток? Буль-буль-буль, дрысь-дрысь-дрысь, кап-кап-кап. Ой, лучше я тебе сам покажу. Смотри. Спасибо, мам. Не за что. Закуска. Как дела, Эрл? Отлично, я умираю от голода. О. Ты что собираешься сделать? Ничего. Хочешь полкнуть, да? И, может быть... Ну, начинай. Это точно. Отнести тебя в туалет? Уже не надо. Ну все, с меня хватит. Мы идем в туалет и не вернемся оттуда, пока один из нас не приучится ходить на горшок. Нет. Да, да. Папа, уже не хочется. Съешь еще чернослива. Нет, нет, нет. Что привело вас сюда? Плохие новости. Правитель отверг твою просьбу о помиловании. Он сказал, что ты недостоин жить в обществе. Недостоин? А кто же тогда достоин? Я всего лишь борюсь за свободу делать то, что хочу, и идти туда, куда хочу. Я тоже хочу, когда я хочу. Ты должен сделать это в туалете. Я принесу тебе сок, а это тебе поможет. Не будь ребенком, садись на стол. Нет, только не стул. Нет, только не стул. Приговор утвержден, Рока. Пора подавать электрический сок. Ах, нет, только не сок. А только не сок. Ну, что, есть у нас взнос в фарфоровый банк? Что? А? Нет. О, нет. О, нет. Задержи дыхание.